Через Иисуса Христа я благодарен Тебе, Господь. Мы славим Тебя. Бог всемогущий. Что обещал, Ты все исполнил. Бог, который никогда не подводит. Я верю, что никогда мой Бог не предаст меня. Его любви навеки я не поколеблюсь, я не поколеблюсь. Я верю, что никогда мой Бог не предаст меня. Его любви навеки я не поколеблюсь, я не поколеблюсь. Пускай сильнее боль, я буду вновь стоять. И даже если враг меня будет окружать, я не поколеблюсь, я не поколеблюсь, я не поколеблюсь. И даже в час, когда спустится тьма, не убоюсь, не поколеблюсь я. Идет надежда в сердце, как рассвет. Наш Бог за нас, Он все преодолел. Я верю, что никогда мой Бог не предаст меня. Его любви навеки я не поколеблюсь, я не поколеблюсь. Аллилуйя! Бог, который не подводит никогда. Я верю, что никогда мой Бог не предаст меня. Его любви навеки я не поколеблюсь, я не поколеблюсь. Ведь падут все враги, ведь наш Бог сильнее, Он всемогущий. Ему взываем, приди, нет имени выше, с Ним мы все сможем. Все болезни, смерть, все проклятия, перед Ним падут все враги, ведь наш Бог сильнее, Он всемогущий.
стоять, потому что Ты мое основание, Господь. И я буду твердо стоять. О, я не буду колебаться. Ты мое основание. Ты мое основание, Иисус. О, и моя жизнь строится на Слове Твоем, на поклонении Тебе. О, я знаю, Ты не подводишь. О, Ты твердая скала, на которой созидаю я свой
небольшой проповеди сегодня. Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Евангелие от Матфея, 4 глава. Евангелие от Матфея, 4 глава. С 8 по 10 стихи Библия говорит следующее. Хорошо знакомый нам текст из Писания, когда Иисус, после того, как Он опасился 40 дней, когда дьявол искушал Его, и этот отрывок именно из этого повествования. Библия говорит следующее. Опять, Матфея 4:8, опять берет Его дьявол на весьма высокую гору и показывает Ему все царства мира и славу их. И говорит Ему: все это дам тебе, если, пав, поклонишься мне. Позвольте здесь сразу открыть небольшую скобочку. Мы должны понимать, что через поклонение что-то приходит в жизни того человека, который поклоняется, от того, кому он поклоняется. Я повторяю. Через поклонение в жизни того, кто поклоняется, что-то приходит от того, кому он поклоняется. Скажи аминь. И поэтому, когда мы поклоняемся Богу, от Бога что-то приходит в нашу жизнь. Знаете, есть люди, которые поклоняются сатане. Иногда осознанно, иногда неосознанно, тоже что-то приходит от него в их жизнь. И все сказали? 9 стих, и говорит ему, еще раз, все это дам тебе, если поклонишься мне. Тогда Иисус говорит ему: отойди от меня, сатана, ибо написано: Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Давайте мы скажем эти слова. Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Еще раз. Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Аминь. Аминь. Пусть Бог поможет нам. Я хочу обратить наше внимание на некоторые аспекты. Исходя из того, что, братья и сестры, Иисус говорит здесь, можно сделать такой вывод, что первое служение любого христианина, первейшее служение любого христианина, это поклонение Богу. И как мы потом будем читать другой текст, который невозможно обойти, когда речь идет о поклонении из Евангелия от Иоанна в 4 главе. Но заметьте, Иисус говорит, что Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Другими словами, что будет мудро, если мы не будем ставить наше какое-то особое или отдельное служение впереди нашего поклонения Богу. И мы на самом деле, о чем бы мы ни говорили, о каком бы служении мы ни говорили, но очень важно, чтобы мы позаботились о том, чтобы быть поклонниками Богу. И тогда мы сможем нести это служение, я не знаю, там, в благословение и так далее. Скажи аминь. И поэтому первое служение каждого христианина, братья и сестры, это наше поклонение. Царю всех царей и Богу всех богов. Скажи аминь. Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Некоторым из нас, знаете, потому что иногда, когда мы служим, мы можем быть настолько ревностными, и это становится ревность не по рассуждению. Мы можем стараться много всего делать, но если мы забываем этот первый аспект, что нам нужно прежде всего Богу поклоняться, то очень быстро наши руки будут опускаться, очень быстро будут разочарования и так далее, многие вещи, которые я не хочу перетискать. Поэтому благослови нас, Господь. Итак, первая книга Царств, 1 глава, 3 стих. Мы будем читать, я думаю, что из разных мест Писания сегодня. Первая книга Царств, 1 глава, 3 стих. Библия говорит, что этот человек, это муж Анны, мать Самуила, о котором мы читаем в этой книге, он ходил из города своего в положенные дни поклоняться и приносить жертву Господу Саваофу. То есть Библия говорит, что он ходил в определенные дни, в положенные дни, для того, чтобы поклоняться и для того, чтобы приносить определенные жертвы Богу. И мы понимаем, что, друзья мои, сегодня для нас с вами
хотя мы в новозаветное время, но для нас также сохранились эти положенные дни. Это дни нашего общего поклонения, когда мы собираемся вместе, как один народ, как одно тело, как церковь, и когда мы можем приносить Ему достойное служение, мы можем поклоняться Ему. Это определенные положенные дни, и это говорит о нашем общем поклонении. Скажи аминь. Вы заметите, что если вы прочитаете Деяния апостолов, 24 главу, Деяния апостолов, 24 глава, 11 стих, Деяния апостолов 24, 11, Библия говорит следующее, что апостол Павел говорит, что он пришел в Иерусалим для поклонения. То есть, однозначно Павел понимал, что поклонение не привязано к каким-то местам, как мы немного сейчас скажем, но Библия говорит о том, что в новозаветное время есть положенные дни, когда мы можем собраться вместе с другими людьми для того, чтобы поклониться Богу. Скажи аминь. Теперь, вот такая очень важная деталь. То есть, когда мы говорим об общем поклонении, конечно же, есть наше личное поклонение каждого из нас Богу. И вот такая деталь, что наше общее поклонение настолько эффективно, насколько будет эффективно наше личное поклонение Богу. Я повторяю, что наше общее поклонение будет настолько эффективно, насколько будет эффективно наше личное поклонение Богу, каждого из нас. Другими словами, атмосфера, которая царит в таком собрании, в какой-то мере зависит от того, с каким сердцем пришел я, с каким сердцем пришел ты. Если я понимаю, скажи аминь. Это будет ошибка, когда мы будем думать, что ну вот есть поющие, играющие, есть там проповедующие, молящиеся, но они там все должны делать и так далее. Да, есть определенная ответственность, которая на людей, которые тут выходят и так далее. Это другой разговор. Но, друзья мои, я повторяю, что общее поклонение наше будет настолько эффективно, насколько мы с вами, каждый из нас, будет приходить готовыми, уже поклонившись Богу у себя дома. Скажи аминь. Смотрите, книга Исход 27 глава. Книга Исход 27 глава. Исход 27, 20. Библия говорит следующее. Исход 27, 20. Библия говорит следующее. И вели, то есть Моисею было сказано, и вели сынам Израилевым, чтобы они приносили тебе елей чистый, выбитый из маслин, для освящения, чтобы горел светильник во всякое время. Бог говорит, скажи всем из народа моего, чтобы каждый из них дома уже потрудился, чтобы он что-то мог сделать, чтобы каждый мог приносить елей, который уже будет чистый, который уже будет выбитый. Это предполагает, что каждый дома должен быть совершать определенный труд, должен быть готовиться, склонить сердце, колени перед Богом, призывать имя Господа, благословлять церковь, благословлять себя, те, кто будут служить там и так далее. Для того, чтобы светильник мог гореть во всякое время, каким-то образом требовалось участие от всего народа. И все сказали. И поэтому, друзья мои, я абсолютно убежден, как и в личном, так и в общем, мы по-другому будем переживать вообще Божье присутствие на собрании. Если мы позаботимся, что прежде чем прийти, что мы будем приходить готовыми, мы будем, образно выражаясь, приходить и принося с собой уже этот елей чистый, и который выбитый из маслин. Аминь. Скажи аминь. Аминь. Ну, не будем говорить, как получается, мы умудряемся 150 раз поругаться, пока мы еще идем там и так далее, все. А потом приходим, руки поднимаем там и так далее. Друзья мои, это очень важный аспект. Пусть Бог благословит нас. Я не верю, что можно приходить в христианском собрании, где есть поклонение Богу, и приходить таким же, каким ты пришел. Если мы позаботимся о том, что мы будем приходить готовыми, даже не настолько будет зависеть от того, что тут происходит, но Бог найдет способ что-то вложить в тебя, что-то говорить тебе, как прикоснуться к тебе, если твое сердце готово и расположено. Скажи аминь. Поэтому Экклесиаст говорит, что наблюдай за твоей ногою, когда ты идешь в Дом Божий,
и будь готов. Не здесь приходить готовиться, а приходи уже будучи готовым. Проверяй свое сердце, проверяй свое отношение к Богу, к людям там и так далее. Призывай имя Господа, молись, и ты будешь видеть, что твое участие в служении лично для тебя прежде всего будет совершенно по-другому. И все расскажут. Теперь, перейдем к этому месту Писания Евангелия от Иоанна 4 глава. Иоанна 4 глава, разговор, который Иисус с женщиной Самарянкой. И хорошо знакомое место Писания мы читаем с 19 стиха. Не будем читать весь отрывок. Написано следующее, с 19 стиха. Женщина говорит ему: Господи, вижу, что ты пророк. Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме. Иисус говорит ей: поверь мне, что наступает время, когда и ни на горе сей, и ни в Иерусалиме будете поклоняться Богу, будете поклоняться Отцу. Вы не знаете, чему кланяетесь, а мы знаем, чему кланяемся, ибо спасение от иудеев. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине. Ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. То есть вот это место Писания во многом открывает нам новозаветный взгляд на поклонение. И давайте мы посмотрим некоторые моменты, что мы можем вынести из этого текста. Первое из них, что поклонение Богу не привязано к местам. Поклонение Богу не привязано ни к Иерусалиму, ни к какой-то горе, ни к зданию церкви благодати Иисуса Христа или любой другой поместной церкви и так далее. Поклонение Богу, она не привязана к месту. Я в Израиле еще не был. Я думаю, что Бог помилует меня когда-нибудь побуду. И моя жена была один раз. И я иногда смеюсь над ней. И потому что она делилась со мной определенными переживаниями, что когда там... Я не ставлю это под сомнение, но просто, как сказать... И она как-то делилась, что как-то по-другому, как будто Бога там переживаешь. Вот, когда на этой горе там некоторые верующие там записки передают, там давайте засуньте в эту стенку, там за меня там и так далее, все. Друзья мои, может быть это какая-то часть нашей души, нашей эмоций, каким-то образом, каким-то образом это на нас влияет, но мы не можем Писанием подтвердить, что Бог в Иерусалим один, а Волгоград совсем другой. Вы понимаете или нет? То есть поэтому, может быть, у людей есть вера в это, если мою записку там на эту стену плачу, там может быть вопрос действительно решаться и так далее. Но благослови Господь. Но мы не можем из Писания утверждать, что там это какая-то особая атмосфера, а где-то в другом месте, потому что Бог в Новый Завет перенес поклонение на уровне Духа и истины. Скажи аминь. Поэтому поклонение Богу не привязано к местам. Следующий момент, согласно 22 стиху, что нужно знать, кому, если мы как люди мы поклоняемся Богу, то нужно знать того, кому мы поклоняемся. Скажи аминь. То есть нужно знать того, кому мы поклоняемся. Соответственно, я позже немного об этом скажу, один из важнейших аспектов, когда мы говорим о поклонении, мы не можем поклониться Богу, если мы не знаем, что Бог о себе говорит в Писании. И смотрите, следующий момент. То есть, если Иисус говорит о том, что Отец ищет истинные поклонники, элементарная логика говорит нам о том, что есть также ложные поклонники. Но Отец ищет себе истинные поклонники. И позвольте сказать, что ложное поклонение будет привязано к местам, будет привязано к предметам. Это поклонение, которое, это поклонение, которое идет творению вместо Творцу. Это ложное поклонение. И как бы это не было популярно, как бы толпы людей тысячами не ходили там перед какими-то костями, машами там и так далее, я говорю не с осуждением, но, друзья мои, это ложное поклонение. И все доскажут. Теперь,
Библия говорит, Иисус говорит, что истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе и истине. Другими словами, истинными поклонниками могут быть или стать только те люди, для которых Бог стал Отцом. Еще раз. Истинными поклонниками могут стать только те люди, для которых Бог стал Отцом. Другими словами, люди, которые рождены свыше, которые рождены не от плоти, не от крови, но от нетленного семени. Скажи аминь. Поэтому, если человек уверовал через покаяние и веру, Иисус Христос стал его Господом и Спасителем, он усыновлен Богом Отцом, этот человек потенциально может стать истинным поклонником. Скажи аминь. Теперь, и вот эта знаменитая фраза, Иисус говорит, что настанет время и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе и истине. Ибо таких поклонников Отец ищет себе. Представьте себе только. Бог, которому все принадлежит. Бог, который есть Творец всего живого и неживого. Он ищет что-то, точнее, он кого-то ищет. Он ищет тех людей, которые могли бы поклоняться Ему в Духе и истине. Не вдаваясь в долгое рассуждение, выражение в Духе отражает внутреннее глубинное состояние. Или из сердца, то, что исходит из сердца человека. Выражение в истине – это то, что согласно Слову Божьему или согласно истине. Теперь, если вот эти два момента немного соединить, я немного об этом сказать хочу повторять. Один из важнейших аспектов поклонения – это когда в поклонении мы, как дети Божьи, мы говорим Богу то, о чем Он говорит о себе в Своем Слове. Я не могу поклоняться Богу на своем собственном разумении, понимании и так далее. То есть, когда речь идет о истинном поклонении в Духе истины, один из важнейших аспектов в этом общении с Богом, будто в песне, в молитве, я не знаю, без разницы, это когда мы говорим Богу то, что Он о себе говорит в Своем Слове. Соответственно, если мы хотим научиться поклоняться Богу так, как это Ему будет угодно, то Божье Слово должно быть открыто перед нами или для нас. Скажи аминь. Теперь, здесь усматривается также такое прочтение. По сути, некоторые переводы так и выдают вот это место Писания, что Отец или истинные поклонники, которые будут поклоняться Отцу в Духе истины. Да? В Духе истины. Мы понимаем, что то есть Дух истины – это есть Дух Святой. Апостол Павел 1 Коринфянам во 2 главе в 10 стихе, говоря о Духе Святом, говорит, что Дух все проницает и глубины Божьи. Соответственно, если исходить из этого, братья и сестры, поклоняться будет легко, когда мы исполняемся Святым Духом. Скажи аминь. Поклоняться будет легко, если мы исполнены Духом Святым. И немного, когда у нас был День Пятидесятницы, я немного говорил об этом. Исполнение Духом Святым коренным образом достигается следующими способами. Это не такое ограничение, там перечень и так далее. Вот. Через молитву. В Писании мы видим много свидетельств, что люди, они находились в молитвенном состоянии, и молясь, когда они молились, они исполнялись Духом Святым. Поэтому мы исполняемся Духом Святым, когда мы молимся. Исполнение Духом Святым достигается, когда ты пребываешь в Божьем Слове, в Писании. Колоссянам 3:16 говорит, что Слово Христово да вселяется в вас обильно.
Если вы прочитаете то, о чем говорится ниже, и то, что пишется Ефесянам 5 главе, когда Павел говорит о том, что не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Святым Духом, вы увидите, что очень похоже, почти одинаково то, что следует после этого. И поэтому, так как, согласно Иоанна 6:63, Иисус говорит, что слова, которые говорю я вам, они суть дух и жизнь. И поэтому, когда Слово входит в тебя, ты наполняешься Словом. Через это ты наполняешься Духом Святым. Скажи аминь. Следующий момент это через послушание. Библия говорит о том, что Деяния 5:32 Бог дает Дух Святой повинующимся Ему. Когда мы послушны Богу, когда мы послушны всякому человеческому начальству, как Библия говорит и так далее, мы этим располагаем для себя наши сердца, чтобы Бог мог нас исполнять Духом Святым. Я вчера, когда немного думал, рассуждал, я вспомнил, знаете, про Саула, которого отец просил идти искать ослиц, которые пропали и так далее. И этот текст из Библии говорит о том, что Саул взял одного из слуг, и они пошли искать этих ослиц. Саул, он был сын в доме, значит, он мог относиться к этому, что есть слуги, пусть они это делают, но это его послушание привело его к тому, что потом он встретится с пророком Самуилом и так далее, потом Дух Господень сойдет на него, и он станет иным человеком. Но изначально было его послушание, прежде чем Дух Господень сошел на него, скажи аминь. Ну и также, собственно, через нашу хвалу и поклонение, мы также исполняемся Духом Святым, когда мы поклоняемся Богу, когда мы хвалим Его, прославляем Его. Аминь. Итак, теперь, 99-й псалом, пожалуйста. 99-й псалом дает нам то, что некоторые исследователи называют тропинкой к Божьему присутствию. 99-й псалом, Библия говорит следующее. Воскликните Господу вся земля, служите Господу с весельем, идите пред лицо Его с восклицанием. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его народ и овцы, пастве Его. И 4 стих. Входите во врата Его со славословием, во дворе Его с хвалою, славьте Его, благословляйте имя Его. И как будто Писание, когда об этом говорит, если можно так выразиться, Бог как будто хочет, чтобы мы могли немного свое воображение включить. И псалмопевец описывает вот этот процесс, который приводит нас в непосредственное Божье присутствие. И Библия говорит, что мы входим во врата Его со славословием. Другие переводы говорят, мы входим во врата Его с благодарностью или с благодарением. То есть, если вы представьте себе какой-то обитель, я не знаю, какой-то дворец там и так далее, то есть перед вами есть, ваша задача это прийти в присутствие того царя, который там обитает и живет. Но перед вами есть ворота. И Библия говорит, что через эти ворота мы входим со славословием или с благодарением. Потом ты входишь во двор, и во дворе Его, Библия говорит, мы идем с хвалою. А потом, уже оказавшись в непосредственно Его присутствии, ты начинаешь Ему поклоняться. Скажи аминь. Скажи аминь. Раньше был такой псалом, который в церквах пели. Мы входим в Божьи врата со славословием, и с хвалою во дворе Его идем. Для народа своего сотворил сей день, с благодарностью мы Господу поем. Поэтому я прекрасно понимаю, друзья мои, я прекрасно понимаю, что когда мы говорим о поклонении, это духовное служение. И любое духовное служение мы не можем никак заштамповать. То есть ты не можешь говорить, что вот только так, короче, от ада и так далее, никак по-другому там и так далее. Все. То есть речь не об этом. Я просто показываю некоторые вещи, о чем Писание говорит. Вы обратите внимание, что в книге Неемии, в 12 главу, в 46 стихе, Библия говорит, что еще со дней Давида и Асафа, а Давид это был человек, который
будучи еще в Ветхом Завете, он имел, по сути, новозаветное откровение о Боге, о своих взаимоотношениях с Богом и так далее. И еще со дней Давида и Асафа были установлены песни. Это были песни благодарствования. Неемия 12:46, кто там сидит у нас? Это были песни, написаны песни благодарствования и хвалебные. Почему? Потому что это песни, которые прокладывали путь для людей, чтобы они могли прийти в Божье присутствие. Скажи аминь. Теперь, при этом, друзья мои, когда мы говорим о поклонении, очень важно, чтобы мы располагали наши сердца, нашу внутренность, я не знаю, наш разум каким-то образом, для того, чтобы слышать голос Божий, чтобы мы могли суметь в своем духе различать Божий глаз или Божий голос. Книга Иеремии, книга пророка Иеремии, 7 глава. Книга пророка Иеремии, 7 глава. Библия говорит следующее. Слово, которое было к Иеремии от Господа. «Стань во врата дома Господня и провозгласи там слово сие и скажи: слушайте слово Господне, все иудеи, входящие семи вратами на поклонение Господу». Бог говорит пророку: стань там и провозгласи это слово. Что слушайте слово Господне, все иудеи, которые входят через эти врата на поклонение Господу. Теперь, нельзя утверждать, что голос Божий можно слушать только когда ты поклоняешься. Но мы должны понимать, что атмосфера поклонения, среда поклонения, это та атмосфера, это та среда, где мы чаще всего можем слышать, как Бог говорит. Кто меня понимает, скажи аминь. Вот, и поэтому, будто в личном, будто в общем собрании и так далее, друзья мои, очень важно, чтобы мы не просто поклоняли, мы просто Богу что-то говорили, но чтобы мы при этом имели определенное ожидание, и чтобы мы располагали наши сердца для того, чтобы услышать от Бога. Слово, в котором мы нуждаемся, определенное наставление, предостережение, совет какой-то, я не знаю, ответ какой-то на молитве там и так далее. Очень важно, чтобы мы слышали, что Бог говорит. Теперь, хотел бы также я пару слов сказать вот по такому аспекту, что истинные поклонники, они неведомы настроения. Но потому что в жизни есть жизнь, в жизни бывают удары, в жизни бывают предательства, в жизни бывают разные моменты там и так далее. И поэтому, если мы хотим быть с вами истинными поклонниками, то мы не должны быть водимыми своим собственным настроением. Кто меня понимает, скажи аминь. Апостол Павел и Сила, когда их заключили в темнице, вы помните, Филиппа, Деяния апостолов 16 глава об этом говорит, они имели все основания сесть и начинать ныть. И начинать жаловаться на Бога, на людей там еще и так далее. Но они не были водимыми тем, что они чувствовали, они не были водимыми обстоятельствами и так далее. Они нашли в себе внутреннюю силу для того, чтобы начинать воспевать Бога. И Бог пришел и вмешался в эти обстоятельства. Кто меня понимает, скажи. Очень важно, когда мы говорим, друзья мои, о поклонении Богу, чтобы мы сумели встать над своим настроением, над своим чувствованием там и так далее. Давид, о котором мы читаем, если вы обратите внимание, что множество псалмов, которые мы читаем, которые мы сегодня еще поем и так далее, Давид пел эти песни, не сидя на диване с пультом в руках. Он писал эти песни во многих из этих ситуаций, это была такая честнота, такие тяжелейшие обстоятельства, такие притеснения там и так далее. Но он находил силу в себе, начинать говорить Богу, начинать поклоняться Богу. Скажи аминь. Смотрите, третий псалом, есть один пример очень быстро. Псалом 3. Псалом Давида, когда он бежал от Авесолома, сына своего. Если почитаете книгу Царства там и так далее, все вот эти истории, все страшные вещи происходили. Он, будучи царем,
царем, он убежал вообще босиком, там успели жен, детей, короче, увезти, чтобы они под меч не попали там и так далее. И Давид говорит: Господи, как умножились враги мои. Многие восстают на меня. Многие говорят в душе моей: нет ему спасения в Боге. Другие переводы говорят, что люди говорили, что если даже сам Бог захочет спасти его, он никак не сможет его спасти. Тяжелейшие обстоятельства. Такая честнота. Но Давид говорит: но ты, Господи, щит предо мной. Ты слава моя, ты возносишь голову. Он, по сути, начал пророчески себе говорить, что эти обстоятельства, они такими не останутся. Что я увижу благость Божию на земле живых. Что ситуация изменится. Бог, ты мой щит, ты моя слава. И ты возносишь мою голову. Скажи аминь. Поэтому я повторяю, друзья мои, будет ошибка для нас, если наше чувствование, наше настроение, еще что-то будет препятствием для нас, от того, чтобы нам поклоняться Богу или нет. Теперь, придется ваше драгоценное время, немного минут, может на 10 мы задержим, я думаю, что не согрешу в этом. Псалом 23. В этом псалме мы можем с вами подчеркнуть то, что мы можем назвать характеристика истинных поклонников. 23 псалом. Псалом 23. Характеристика истинных поклонников. Библия говорит следующее. Господня земля и что наполняет ее? Вселенная и все живущее в ней. Ибо Он основал ее на морях и на реках утвердил ее. И звучит дальше вопрос. Кто взойдет на гору Господню? Или кто станет на святом месте Его? И ответ. Тот, у которого руки не повинны и сердце чисто. Кто не клялся душой своей напрасно и не божился ложно, тот получит благословение от Господа и милость от Бога Спасителя своего. Значит, братья и сестры, резюмируя то, что тут сказано, 14-й псалом тоже по своему содержанию очень похож, я сейчас быстро его прочитаю. Истинные поклонники. Первое, нужно иметь руки неповинные. Ну, мы понимаем, что Библия говорит, что все мы много согрешаем. Но то поклонение, которое Бог ожидает, друзья мои, чтобы нам приходить и встать на святом месте Его, на этой святой горе и так далее, наши руки должны быть неповинны. Это образ нашего поведения, наших поступков и так далее. То есть это то, что люди могут увидеть внешне. 2. Написано, что это тот, у которого сердце чистое. Да, кто-то уже говорит, что чистым сердцем Бога узрят, да? То есть сердце чистое. Друзья мои, это простые базовые вещи в христианском хождении перед Богом. Иисус говорит, что очистите прежде внутренность чаши, чтобы и внешность чиста была. Вот этот мой костюм красивый или некрасивый, или что-то другое, то, что женщины могут себе прически и так далее, не знаю, там, украшения, все хорошо, ничего плохого в этом нет. Но если мы при этом пренебрегаем состоянием нашей внутренности, нашего сердца, то есть закон соответствия говорит о том, что то, что есть внутри, это то и будет потом выражаться наружу. И поэтому нам всем без исключения нужно заботиться о внутреннем состоянии. Насколько наше сердце чисто. И все это скажут. И последний аспект тут говорит о тот который, что там написано, то есть, кто не клялся душой своей напрасно и не божился ложно и так далее. То есть, можно говорить о том, что это говорит о том, чтобы наши уста, они были верными. Чтобы наши уста были верными. Смотрите, 14-й псалом дополняет эту картину, мы приходим к концу.
Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и не делает делает правду, извините, и говорит истину в сердце своем. Кто не клевещет языком своим, не делает искреннему своему зла и не принимает поношения на ближнего своего. Тот, в глаза которого презрен отверженный, но который боящийся Господа славит, кто клянется хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так не поколеблется вовек. Заметьте, один из аспектов здесь Библия говорит, что тот, который не принимает поношения на ближнего своего. Теперь, в аспекте взаимоотношений между людьми, если мы не будем осторожными, мы можем оказываться заложниками в чужих играх. Потому что если я что-то имею на брата Сергея, то если я не бодрствую по плоти, я захочу разговаривать с другим Сергеем таким образом, чтобы то отношение, которое у меня есть к нему, отрицательное, чтобы он мог также к нему так относиться. Вы слышите или нет? И Сергей, если не будет бодрствовать, он будет принимать поношение на ближнего своего. И потом даже не будет думать, почему он склоняется так думать о нем, хотя он не вникал вообще в эти ситуации, в эти обстоятельства. Вы меня слышите или нет? И поэтому я когда-то на каком-то из собраний об этом говорил, знаете, в Евангелии от Марка, по-моему, это 6 глава, Библия говорит о том, что дочь Иродиада, она плясала там, где были собраны, там Ирод, там эти вельможи, князья и так далее. И потом царь ей говорит, что проси, что хочешь, даже до полуцарства я тебе дам. Но она каким-то образом угодила ему. Чем угодила, это другой вопрос. Но и она прибегает к матери, и мама ей говорит, проси голову Иоанна Крестителя. То есть эта молодая девушка с Иоанном Крестителем никаких вопросов вообще не имела. Это была проблема этой женщины, потому что Иоанн обличал ее, там обличал Ирода и так далее. И она свой вопрос по отношению к Иоанну решила использовать дочку, чтобы этот вопрос решать. И поэтому во взаимоотношениях с людьми иногда, если мы не борем, мы можем становиться заложниками, потому что ей потом от этого головы Иоанна Крестителя? Хоть бы золотое украшение попросила, или еще что-то другое, но что ты с ней сделаешь? Она стала просто заложником в чужой игре. Кто меня понимает, скажи аминь. И поэтому, друзья мои, истинные поклонники, они не принимают поношения на ближнего своего. И пусть наши уста, они будут верными. Я попрошу прославляющих подойти. И последний аспект, друзья мои, истинное поклонение, оно связано всегда с жертвой. Потому что поклонение – это время, когда мы предаем себе Богу. И не делать ошибку, самое дорогое, что мы можем дать Богу, это не наши десятины, это не наши приношения там и так далее. Эти вещи, они имеют свое место, но это прежде всего самого себя, когда мы себя предоставляем Богу. Скажи аминь. Поэтому поклонение, оно всегда связано с жертвой. Поэтому то, с чего мы начали в начале 1 Царств 1:3, что люди, они приходили еще в дни Ветхого Завета для того, чтобы поклониться Богу в положенные дни и приносить Ему определенные жертвы. Евангелие от Матфея, 2 глава, 11 стих, когда эти волхвы с востока, они пришли поклониться родившемуся царю, написано, что они пришли, они поклонились Ему, и они открыли свои сокровищницы, они достали оттуда определенные дары. Почему? Потому что поклонение, она всегда соединена, связана с определенной жертвой. И поэтому, друзья мои, когда давайте мы встанем, пожалуйста. И когда мы с вами поклоняемся Богу, друзья мои, братья и сестры, когда мы предстаем перед Ним, будто у себя дома, не знаю, неважно в каком месте, будто в собрании там и так далее, это уместно при этом приходить к Богу таким образом и обнажать Ему наши сердца и предаваться полностью Ему. Это и есть посвящение. Скажи аминь. Когда мы понимаем, что Он есть наш Господь, мы лично сами Ему принадлежим. Библия говорит, что вы куплены дорогой ценой,
И мы себе не принадлежим. Скажи Аминь. Давайте будем поклоняться Богу сейчас. Песню, которую мы будем петь, это 62-й псалом. Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я. От всего нашего сердца. И пусть Бог благословит наши сердца во имя Иисуса Христа. Боже, Ты Бог мой, от ранней зари Тебя жаждет дух мой, я жажду встречи с Тобой. Ибо милость Твоя — это лучше, чем жизнь Христа. Восхваляю Тебя, ибо милость Твоя — это лучше, чем жизнь Христа. Восхваляю Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя. Боже, Ты Бог мой, от ранней зари Тебя жаждет дух мой, я жажду встречи с Тобой. Ибо милость Твоя — это лучше, чем жизнь Христа. Восхваляю Тебя, ибо милость Твоя — это лучше, чем жизнь Христа. Восхваляю Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя. О, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я, под тенью крыл Твоих, вовеки буду славить Тебя, Господь мой, в Тебе укроюсь я,
Ты святой Бог. Ты праведен, Господь, в суде Твоем и приговоре Твоем. Боже, мы благословляем Тебя в наших сердцах. Ты Бог великий. Один Ты достоин принять славу, принять честь, поклонение от всякого народа, от всякого языка и племени, Господь. Мы величаем Тебя. Господи, мы нуждаемся в Тебе всегда, мы нуждаемся в Тебе во всякое время, Господь. Отец, благослови нас, Господь. Быть Тебе, Господь, истинными поклонниками, Господь, всегда, Отец. Во имя Иисуса Христа, Боже, спасибо Тебе. Будь прославлен.